Ну, солнышко дождались, ребят. Ну, грозы обещали. Ну, в теплой одежде, видите, холод. Холод стоит. Ну, на реку приехал опять попробовать. Ну, что, надо пробовать. На прудах тишина, полностью тихо. Ладно, будем пробовать тогда. Привет, друзья мои. Пробую опять червячка, опарыша, никаких мотылей. Ну, взял с собой пшеницу еще. Когда поймал несколько окуньков, мне понравилось. И хорошие исходы были. Пока тихо вот плывет. Блин, юркнуло. Мелочь, наверное. Ну, прям юркнуло, мне понравилось. Блин, недалеко. Таким. Ну ты. Сейчас тогда еще схожу, попробую. Ни издалека, ни вблизи. Ну, ветер кружит. Ох, куда я зафинтюлил. Ладно. Дай-ка он там делать. Может, что сюда нет. Ничего не играться. Да, не хочет. Притаплил, притаплил, бросил. Хоть камеру выключай и так лови. Вообще не хочет. Ну что, еще ни одной поклевки были, а ни одной еще рыбы я не видел. Я перезарядим. Я сейчас поднялся. О, какая красотища. Но мусору, как и везде. Это река Зуша. Здесь водопадик небольшой, как плотинка сделана. Когда не поднимали, рыбы больше было. Вон там рыбаки. Тоже посидел, чуть половился. Что-то какой-то домик строил. Непонятно. Что это будет, потом посмотрим. Может, какой-нибудь отдыха площадка пришла. Красиво. Шум, конечно, шумит. Высота. Ну, глянул, там плотвичка не крупная, они ловят. И чуть-чуть постоял, попробовал и не стал я сильно заморачиваться. Ладно, поехали дальше.